Всем привет, ребята! Я дома у бабки Грени. Надеюсь, это видео наберется 2000 просмотров. Ребята, обязательно поставьте лайк, если вы это досмотрите до конца. Если вы досмотрели до конца, значит оно вам понравилось. Ребята, ну а мы погнали. Ребят, я уже нахожусь в одном месте. Вот видите, дом, вот этот вот заперти. Вот эта дверь, она заперти. Снаружи там почему-то она заперти, я не знаю. Ребят, надо только либо стекло выбраться отсюда. Но она не выбивается, ребята, она прочная. Я уже молотком аж пробовал. Хорошо, что бабка не увидела это. Что ж, первый день. Ой. Ребят, давайте встаем. Тихо. Там, ребят, бабка Грени должна быть. Я снова ее дома. Не двигаться. Ушел, ребят, пойдемте. Тихо, ребят. Там бабка Грени. Она слепая. Я ее в камеру заснял, потом покажу письмо. Ребята, подпишитесь на мой канал, поставьте лайк, пожалуйста. Я не знаю, что со мной будет. Что-то со мной будет. Ребята, обязательно поставьте лайк, подпишитесь на канал. Ребята, я попробую молча поиграть. То есть пройти эту карту. То есть там очень много комнат в этом доме. Как пахнет еще отвратительно. Это снова это собака, ребята. Ай, так мы идем. Ты меня не видишь. Что это сейчас было, ребят? Что это сейчас было? Она просто меня не заметила. За мной гонится эта собака. Эта собака за мной гонялась. Так, ребят, сейчас мы попробуем открыть дверь. Так, ну наконец-то я прогнал эту собаку. Сейчас попробуем открыть. Чё, ребят? Я ее не могу открыть. А чё за дела-то? Это как так возможно ее открыть? Она не открывается. Ребят, наверное, я тут надолго застряну. Так. Это тот самый дом, который я просто раз снимал, только почему она меня туда опять притащила, ребята? Почему-то она меня не трогает. Она меня притащила, но не трогает. Ребята, а на этом все. Понравилось видео? Ставь лайк, подпишитесь на канал, поставьте колокольчик. Если в этом видео наберется 20 хоть лайков, я сниму следующую серию. Всем пока!